Ты помнишь наш любимый парк? Не вспоминай, доверься мне. Он днем, конечно, невелик, но беспределен при луне. Ты эту беспредельность сам когда-то тоже ощущал, когда от жизни ждал чудес и парк ночами посещал. Ты повзрослел на 40 лет, а парк не постарел ничуть. И вновь среди его полян луной намечен зыбкий путь. Туда, где под луной стоит любви серебряный чертог, и ты из чащи на крыльцо выходишь, как единорог, и девушка тебе с крыльца дает благоуханный плод. Все это 40 лет без нас там происходит каждый год. А почему без нас? Луну мы все заметили теперь. Мы вспомнили, что в нас живет волшебный благородный зверь. Мы снова верим в то, что жизнь есть лишь преддверие и пролог, и что из парковых прудов бьет при луне единорог.